Здорово, надоел, получается, с нами опять мы. До этого делали пацану на Лансере 9 выхлоп, да, вот этот тофревский или ЦБДшный. Ну, сильно звенит на высоких, он купил вот такой вот, как фирма называется? Фирма как называется? Это что, даже написано? Муфлер. Муфлер ХКС, короче. Он тут, получается, с диффузором идет. И будет это. Глушить на высоких оборотах. Вот так вот теперь пацанский выхлоп. Еще раз, Гнай.